Друзья, мы решили погрузиться в удивительный мир Уэльса, чтобы рассказать вам о стране, где древние легенды живут рядом с современностью. Впереди целая серия программ о месте, где каждый камень, каждый взгляд на горизонт переносит нас в эпоху драконов, рыцарей и друидов. Уэльс – это загадка, в которой древние замки и укрепления стоят словно стражи времени на вершинах гор. Густые леса и национальные парки протягивают к себе руку, приглашая погрузиться в их таинственную атмосферу. Но не позвольте этой карте прошлого затмить современное лицо Уэльса. Это место, где традиции и инновации переплетаются в удивительный калейдоскоп культурных событий, арт-проектов и музыкальных фестивалей. Да, для многих Уэльс – это земля волшебства и тайн. Но для нас это еще и возможность встретиться с историей, культурой, природой и, конечно, людьми, которые делают этот уголок планеты таким неповторимым. Присоединяйтесь к нашему путешествию по Уэльсу. Приветливая здесь публика, овечки вообще молчаливые. Не знаю, спросил, как пройти в город, в Пан-Майн-Мор. Слушай, заблудился в горах. Подскажи, пожалуйста, как пройти в Пан-Майн-Мор? Ну, прошу тебя, не игнорируй меня. Ну, куда ты поскакала? А мне как быть? Ну, помоги чуть-чуть. Все, сейчас еще и наорал на меня. Не знаю. В общем, придется, наверное, находить каких-то людей. Сейчас что-нибудь найдем. Ну все. Надо было раньше подсказывать. Когда речь заходит о Уэльсе, грех не упомянуть о том месте, где архитектура тесно переплетается с историей и фантазией. Да, это о Порт-Мерионе. Загадочном городке, где столкновение времен происходит на каждом углу. Больше века назад архитектор Клайв Уильямс Эллис решил воплотить свою мечту. Создать идеальный городок, где каждый дом, каждая дорожка поговорили бы свою уникальную историю. Но у Эллиса была еще одна страсть – спасение старинных зданий от уничтожения. Итак, этот городок стал домом для множества зданий, которые нашли свое второе дыхание именно здесь. Клайв Уильямс Эллис не был просто архитектором. Это был человек, для которого прошлое имело такую же ценность, как и настоящее. В своей работе он брал забытое, давал ему новую жизнь, показывая, что история может жить в гармонии с современностью. В Порт-Мерионе нет случайных зданий. Каждый из них рассказывает историю о своем прошлом, о людях, которые когда-то жили и работали там, и о человеке, который решил дать им новую жизнь. Но Порт-Мерион – это не только архитектурное наследие. Это место, где каждый камень, каждый лист дерева говорит о величии природы, о ее неповторимости и красоте. Эллис создал не просто городок, но и место, где человек и природа могут жить в гармонии. Все, что здесь есть, в большинстве своем построено из остатков снесенных других зданий. И большое впечатление на архитектора произвело итальянский город Портофино. Поэтому все здесь в таком стиле средиземноморском, с какими-то такими итальянскими оттенками. Здесь есть два здания, которые полностью перевезены из других мест, чтобы их просто не разрушать. Это его такая философия. Стараться все использовать и жить в гармонии человека с природой в таком нежном стиле, скажем так, архитектурном. Это вот его такая философия, его такая наука. Можем так дальше пройти. Я вам покажу виды, которые здесь открываются. Все на таком принципе золотого сечения. Прямые линии. Вот везде есть прямые линии. Они следуются во всем. По каждой такой прямой линии можно найти какую-то новую грань, какой-то новый смысл. Тоже опять принцип такого золотого сечения. Везде ровные линии. Сразу такая, и как в опровержении моих слов, такие вот деревья немного поваленные. Когда речь заходит об архитектуре, мы часто думаем о великих памятниках истории. Пирамидах, римских амфитеатрах или средневековых кафедральных соборах. Но Порт-Мерион – это что-то особенное. Это место, где архитектура становится искусством, где каждый кирпич и каждый камень наполнены страстью и мечтами одного человека. Клайв Уильямс Эллис, архитектор-визионер, создал Порт-Мерион как отражение своей любви к природе и красоте.
Он мечтал о гармонии между человеком и окружающим миром. Его мечта ожила в этом удивительном городке. От особняка, который когда-то был резиденцией сэра Клеффа, до красочных домиков, окружающих центральную площадь. Каждое здание здесь говорит своим уникальным языком. Уильямс Эллис не просто перенес итальянскую архитектуру в Уэльс, он создал свой мир. Стоит отметить, что Уильямс Эллис был не просто архитектором, но и страстным защитником окружающей среды. Он использовал переработанные материалы, спасая их от разрушения, и создавал новые здания, которые гармонично вписывались в природный ландшафт. Его философия проста. Красота и природа должны идти рука об руку. Смотрите, здесь тоже написано 1794 год. Вот такая вот штука, наверное, имела какую-то другую цель, но он все-таки это как-то нашел, откопал и как-то адаптировал, сделав такой водосток. Сразу за мной тоже такая статуя Геркулеса в обработке Вильяма Броуди. Тоже был такой дизайнер и архитектор, вот монументалист. И вот так он поставил здесь. Самое интересное, что, если честно, я бы не сказал, что это Геркулес, это скорее атлас, держащий глобус. Но вот, по мнению автора, это вот Геркулес. Ну, соглашусь с автором тогда. Геркулес-то Геркулес. Прямо за моей спиной Бристольская колоннада. Это, как вы можете догадаться, тоже здание, которое было практически на грани уничтожения. Его готовили под снос в Бристоле. И что сделал Уильям Эллис? Он просто взял и по кусочкам сюда перенес его. Продолжая наше путешествие по Порт-Мериону, невозможно игнорировать еще один важный аспект этого удивительного места – его природные красоты. Перед нами раскрываются пейзажи, которые кажутся невероятными для Уэльса. Субтропические сады, наполненные редкими растениями, создают иллюзию, будто вы попали в какую-то далекую экзотическую страну. Но нет, это все та же Британия. Среди природных красот Порт-Мериона особое место занимает лесной массив Гвилд. Природные тропы этого леса ведут к скрытым водоемам и водопадам, где время словно останавливается, и человек чувствует себя частью природы. И, конечно же, когда речь идет о природе Порт-Мериона, нельзя не упомянуть его пляжи. Золотистый песок, мягко омываемый волнами залива, представляет идеальное место для отдыха и размышлений. Обычно, когда вы приезжаете в какой-то портовой городок, вы ожидаете увидеть огромное количество моря. Здесь, наоборот, очень много песка, какая-то редкая река. И обычно надо ждать 7 вечера, чтобы вот приливной волной здесь так вот накатило, чтобы море как бы вернуло себе этот участок территории. Но в течение дня вас ожидает вот такой огромный гигантский песчаный пляж. Что-то такое необычное. Смотрите, что не так с этим кораблем. Если вы посмотрите отсюда, то кажется, что это просто корабль, который стоит в какой-то своей бухте. Это все на самом деле искусственное. Просто это фантазия автора. Тут даже есть такой вот хотбокс. Можно зайти сюда. Тут даже есть эхо. Здесь немножечко играет какая-то музыка. Можно слышать какие-то отзвуки. Но все это прямо в бетоне. Это не корабль, который был сделан в бетоне, это просто все из бетона. Все это иллюзия. Иллюзия корабля, иллюзия города, иллюзия Италии, Великобритании. Вот такой как бы вид складывается здесь. Видно, что просто человек хотел просто создать такую гавань, от которой можно было просто получить вот такой вот пейзаж. Вот, дошли до маяка. И я не понимаю, для каких кораблей этот маяк, потому что здесь один песок почти. Здесь вообще все это место, это какие-то такие небольшие озерца, которые ждут вечера, чтобы все это вернуть себе, царство Нептуна. Но в течение дня все здесь рыхлый песок, много таких маленьких мини-озер и вот такой вот горный пейзаж на всем этом фоне. Переходя к следующей главе нашего путешествия по Порт-Мериону, мы окунемся в мир кинематографа, которому эта уникальная деревушка подарила свои кулисы. Среди всех кино- и телепроектов, вдохновленных Порт-Мерионом, особое место занимает легендарный сериал «Заключенный». В его мире, где главный герой пытается понять, кто он – свободный человек или просто номер,
Улицы и здания Порт-Мериона стали символом этой вечной борьбы. Этот сериал, выходя за рамки обычной драмы, задал тон для многих последующих телепроектов, в том числе таким как Lost, где местность также играет ключевую роль в сюжете. Не стоит забывать и о многих кинолентах, снятых на территории Порт-Мериона. Здесь, например, создавались эпизоды культового фильма Brideshead Revisited, где архитектурные шедевры деревни подчеркивали атмосферу ретро и величие прошлых времен. Порт-Мерион с его колоритом и атмосферой неизменно привлекает к себе режиссеров, актеров и, конечно же, зрителей. Он не просто красивый фон для съемок, он дает пищу для размышлений, стирает грани между реальностью и фантазией, между искусством и жизнью. Этот сериал затрагивает очень многие философские какие-то моменты. Почему мы здесь? Каково вообще предназначение человека? Тоже одна из самых популярных фраз в этом сериале. Я не цифра, я свободный человек. Вот и прилив. К 7 часам, сейчас 3, а к 7 часам здесь все должно быть окружено водой. Опять же, такая иллюзорность. Этот город, который возникает из ниоткуда и возвращается опять же в никуда, и вода, которой нет, которая опять приходит к вечеру. После того, как камеры киностудии отключаются и туристы уходят, что остается за кулисами этого удивительного места? Давайте приоткроем завесу над современной жизнью Порт-Мериона. К 5 вечера большинство посетителей покидают его, и деревня, казалось бы, замирает в ожидании нового дня. Отели, магазины, рестораны – все это продолжает функционировать, но именно в этот момент наиболее остро ощущается иллюзорность этого места. На улицах царит тишина, и кажется, что Порт-Мерион – это больше музей под открытым небом, чем живое поселение. Все это создает ощущение некой искусственности, фейковости. И хотя деревня наполнена историей, культурой, архитектурными шедеврами, ее современная жизнь иногда кажется подобием настоящего. Однако это также говорит о гениальности Уильямса Эллиса, который создал не просто декорации, но место, где каждый элемент выверен до мелочей, и где иллюзия становится настолько реальной, что порой сложно отличить ее от реальности как таковой. Некоторые критики указывают на это как на недостаток, подчеркивая коммерческую сторону Порт-Мериона. Но несмотря на это, его очарование остается неизменным. И даже в моменты тишины он напоминает нам о том, что мир искусства, фантазии и реальности могут сосуществовать рядом. Решил тут хоть чем-то заправиться, потому что ходить целый день по этому городку можно так быстро нагнать аппетит. Такие вот цены. Наслаждайтесь, сами можете выбрать, а я попробую что-то экзотическое. Пока так стоишь, здесь можно заказать прямо на ходу, и тебе готовят прямо на твоих глазах. Сейчас заказал себе традиционное кацукари. Посмотрим, что там будет далее. Покажу все. Как в целом по Англии, здесь нет какой-то такой особо уэльской либо английской кухни. Ну, максимум это fish and chips. Вот такой вот себе заказал. Кацукари, в основном индийские блюда какие-то, но в местном каком-то исполнении. Поэтому это вот такая вот еда, которая встречается часто здесь. И точно так же в Порт-Мерионе нет какой-то традиционной кухни, это кухня народов мира. Можете заказать себе что-то, что по вашему выбору. Если захотите, тоже оставлю здесь ссылочку, рецепт, как это приготовить. Приятного аппетита! Итак, сегодня на меню японское блюдо кацукари. Мы начнем с грудок курицы. Возьмем их и нарежем на порционные куски. И тут начинается магия. Каждый кусок курицы сначала отправляем на купание в муке, оттуда прямиком в ванну из взбитого яйца и финальный аккорд – панировочные сухари. Желательно японские панко для той самой хрустящей корки, могут и подойти другие. Теперь сковорода. Она уже раскалена и ждет нашей курицы. Обжариваем до золотистой корки. Какой аромат! Пока курица отдыхает на бумажном полотенце, пора заняться карри. Лук, морковь и картофель уже почищены и нарезаны. Обжариваем их на сковороде вместе с чесноком и свежим имбирем. Вот они, овощи уже и понимают, что их великое дело ждет. Следующий шаг – куриный бульон. Он придаст нашему карри нужную текстуру и вкус. Добавляем карри-пасту, немного соевого соуса и капельку меда. Все это деликатно смешивается и тушится, пока не станет ароматным и густым карри. И вот, наконец, все готово. Рис уже на тарелке, рядом укладываем курицу и обильно поливаем карри.
Такое блюдо идеально сочетается с атмосферой Порт-Мериона и его эклектичным духом. Приятного аппетита, друзья! Вот такой вот сад. Он тоже разбил вокруг Порт-Мериона, чтобы каждый человек мог приблизиться к природе. Потому что в таком 19-20 веке Англия еще после такой промышленной революции, индустриальной революции, и видеть зелень вокруг себя даже как-то неприлично, не принято. А Уильям Селлис наоборот старался эту зелень, эту дикую природу вернуть в такую жизнь. Смотрите на это дерево, скажете, дерево как дерево, а нет, это вот корсиканская сосна. Уильям Эллисон специально ее привез, чтобы вот весь этот лес, даже за мной, сделать такой вперемешку британские деревья с итальянскими. И таким образом он как-то старался создать такой замес из такой палитры итальянской и британской культуры. Ну о природе вокруг здесь можно говорить много. Почему? Потому что все эти растения, они нетипичны для Англии. Ну не все, но большая их часть. Во многом они завезены сюда из Италии специально, чтобы такую смесь создать из итальянской и из британской такой культуры. Поэтому все, что здесь создано вокруг меня, это какие-то семена, завезенные из Италийского полуострова, чтобы создать такую свою какую-то архитектуру и создать такую изюминку. Вот здесь также вы видите такие вот лепестки. Это просто уникальные растения для Британии. Они просто были сюда завезены. Вот это его более научное название. Такого розоватого оттенка. Всегда стараюсь найти какие-то неявные туристические маршруты. Вот оказался на таких остатках псевдокрепости. Они на карте не значатся, это можно самому только найти. Такой вот вид создается вокруг. От кого здесь отстреливаться непонятно. Прилив здесь только пару часов. Ну-ка, да. И вот такая вот бухта. Закат в Порт-Мерионе – это не просто окончание дня, это начало ночи, наполненной музыкой, искусством и культурой. Каждый уголок этой чудесной деревни становится живым, дышащим симфонией звуков и эмоций. Один из самых ярких и запоминающихся моментов, который дарит Порт-Мерион своим гостям, это фестиваль номер 6, названный в честь персонажа легендарного заключенного. Этот фестиваль является истинным праздником для всех ценителей искусства. От инди-рока до электронной музыки, от джаза до классики. Каждый найдет здесь что-то особенное для себя. Это не просто музыкальное мероприятие. Фестиваль номер 6 объединяет в себе литературные чтения, дискуссионные панели, мастер-классы и арт-инсталляции. Он превращает деревню в настоящую культурную арену, где каждый участник и активный слушатель и наблюдатель. Кроме фестиваля, Порт-Мерион привлекает и другими культурными событиями. Здесь часто звучат концерты классической музыки под звездным небом, проводятся выставки современного искусства и даже организуются тематические вечера, посвященные кино или театру. Все эти мероприятия показывают, как Порт-Мерион умеет сочетать старое и новое, классическое и современное. Это место, где прошлое встречается с настоящим, создавая неповторимую атмосферу культурного диалога и взаимопонимания. Вокруг самой этой портовой деревни есть несколько таких садов, по которым можно так пройтись, прогуляться. Сам архитектор прохаживал здесь, судя по слухам, каждое утро в поисках такого очередного вдохновения. И вот так вот, проходя, наслаждаясь каким-то таким маршрутом, можно было начинать такой его новый рабочий день. Как вы видите, здесь нет-нет, да есть указатели. Мы сейчас следуем к маяку, согласно этому указателю. Посмотрим,
что и как там будет дальше. Но, в принципе, такой пеший маршрут. Неплохое такое место, чтобы пройти со своей семьей, отдохнуть, расслабиться от каких-то своих сиюминутных хлопот и немножечко понаслаждаться и дикой природой, и такой итальянской архитектурой. Тоже очень интересная эта сосна, она такого розоватого цвета и вверх так растет. Посмотрите, гигантское такое дерево. Воздух такой очень свеженький, потому что мы на холме, с подветренной стороны такой. Здесь вот растут такие цветочки. Вот такие цветы. Такие бутоны. Я такого часто в Англии не встречал. Может, где-то в каких-то магазинах, но папоротник можно встретить, но все-таки это какая-то уникальная история для этих мест. Сейчас проследуем далее, попробуем найти что-то еще более интересное. Австралийский динозавр. Вот как это называется. И вот как это выглядит. Вот здесь вот, если у вас умерла собака, вот смотрите, разжигаете костер, хороните своего любимца здесь. Даже немного как-то страшновато, если честно. Вот собака прожила здесь 15 лет, Салли. О, даже немного мурашки идут. Такой вот мемориал, посвященный любимцам. Ну реально, собачье кладбище. Ладно, пойдем, а то в этом лесу за нами будет гнаться не только иллюзия Порт-Мериона, но еще какие-то духи мертвых собак. А вот и китайский сад. Вот так вот он выглядит. Насаженный лотос. Там мостик какой-то. Сейчас мы пройдем, увидим, как эта вся история полностью сочетается. Но это выглядит немного очень непонятно, если честно. Вот. Североамериканская пагода Догвуд. Здесь так рассажено. Еще одно место. Пробираться приходится. Мы называли Порт-Мерион такой Италией в Англии. А вот здесь еще китайский сад с такими китайскими беседками и с растениями, которые, в принципе, были привезены из Китая или из Японии. Такой вид здесь сверху. Можно посидеть, понаслаждаться озером с лотосом. В этом есть вот какая-то своя драматургия, знаете? Вот смешение всего со всем. Вот какой-то такой фьюз, не знаю, где плавляется абсолютно любая культура из деревьев. Все это называется как бы Италией и Великобританией. Такой английской Италией. Вот по такому китайскому саду вы проходите, получаете вот такой вот вид на озеро с лотосами. Все это как-то получает свою какую-то прелесть. И вот такой вот сплав создает такую какую-то оригинальность. Невозможно как бы остаться полностью нейтральным к этому месту, потому что и невозможно сказать, что что-то тебе полностью не нравится или нравится. Ты уходишь с недосказанностью какой-то, потому что здесь все так намешано, намиксовано. И с другой стороны, это довольно гармонично здесь так раскидано, что нельзя сказать, и это либо хорошо, либо плохо. Погружаясь в атмосферу Порт-Мериона, мы открываем для себя не просто красивое место на карте Великобритании. Это своеобразный мост между прошлым, настоящим, искусством и природой, реальностью и фантазией. Эта деревня представляет собой великолепный пример того, как человеческая мысль может преобразовать природное пространство, придавая ему новое значение. С каждым шагом по этим узким улочкам, с каждым взглядом на живописные домики и магические пейзажи, Порт-Мерион открывается перед нами как история о человеческом стремлении к гармонии, красоте и искусству.
Это не просто деревня, это символ того, как человеческая фантазия может дать жизнь мечтам. И даже если, уезжая отсюда, мы покидаем физические пределы Порт-Мериона, его дух остается с нами навсегда. И вот, смотрите, вода вернулась. Итог можно сказать про этот портовой город, скажем так. Иллюзия, сказка, просто возникшая на пустом месте. Здесь есть много тысяч своих смыслов каких-то и вообще никакого смысла одновременно. Философия, что человек должен жить в гармонии с природой. С другой стороны, здесь, да, очень много леса, может даже какой-то там ботанический сад есть. Сам город возник из таких вот переработанных материалов. Но между тем здесь никто не живет. Поэтому, ну, если кто-то и живет, то в отеле. Поэтому даже если есть такая концепция, все-таки это все как-то переплетено так тесно, что человек должен жить в гармонии, а с другой стороны жителей этого города просто нет. И сама история этого места, что она была просто построена на фантазии одного человека, которому очень сильно понравилось Портофино, и он вклал сюда такой смысл. Как бы это место и полно смысла, и смысл в нем отсутствует. И все это как бы настоящее, можно потрогать, реальное. Но с другой стороны, это чей-то план. Оно не возникло на пустом месте, это все с каким-то таким своим смыслом. Я думаю, обязательно стоит приехать, обязательно стоит посмотреть на эти пейзажи, насладиться такой картинкой и сделать для себя какие-то выводы, как всегда. Выводы каждый делает сам для себя. Мне этот город очень понравился, несмотря на то, что он оставляет такое какое-то двоякое чувство недосказанности, что ли, потому что, ну, не до конца эту сказку можно открыть для себя. А с вами мы встретимся в следующих сериях. Смотрите, подписывайтесь, ставьте лайки, оставляйте комментарии, чтобы вы хотели посмотреть. И мы не прощаемся. Увидимся.